Так. Что у нас туда, что у нас там? Так, и тут, и там. Ага, что-то вроде есть. Так, сейчас отрегулируем. О. Не бликует? Уже хорошо. С одной стороны подсвечивает, с другой стороны бликует. Да. Так. Вот оно. Вот оно. Так, интересное сообщение. Нет, чат, видны все сообщения. Так, да. Процесс пошел. Снова здравствуйте. Так. Так, господа. Чаю. Чаю. Ну-ка. Хороший вариант. Ну, термоядерненько немножко. Так, добавим простой. Ага. Так. Это сюда. Так. Ай, господа. Так, ну что, все готовы? Народ к разврату собрался? Так, всем добрый вечер, всех приветствую. Так, ну, значит, да, сахар на дне, все правильно. Сейчас скажу, время-то у меня, да, 9 час, причем вечером. Бегаю, значит, как совраска с утра. Вот, было много интересного, но не, не тематического, да. Поэтому немножко надо будет, да, подкрепиться. Поэтому, да, сахарочку положил. Иначе, ребят, я это самое, через час скисну. Вот. И вам будет неинтересно. Неинтересно. Так. Вячеслав Аристархов покрылся красной сыпью. Что это? Не знаю, сложно делать аборт по телефону. Вот, вариантов дофигища, блин. Поэтому надо смотреть, начиная от кори, блин, и заканчивая, значит, чем попало. Так. Я, натюрлих. Так. Галина говорит, что народ для разврата собрался и готов. Ну, замечательно. Так. Так, 21. Ну вот, у кого где, у кого куда. Понятно. Вот. Ну, старался, чтобы как-то чего-то куда-то успевать. Так, верите в такие вещи, как сглаз, порча, или считаете, что это ересь? Анализы ничего не показали долго. Здоровье рушится, очень устало, слетела гормональная система. Да, Галине привет. Так, значит, что, собственно, в эти вещи верить? Понимаете, эти вещи, они просто есть. Вот. При этом, значит, сглаз – это когда происходит вмешательство в чужую энергетику с нехорошими последствиями, но неумышленно. А вот порча – все то же самое, только умышленно. Понятно, да? И да, эти штуки есть, они работают. Вот. Кто б что не говорил.
Вопрос, соответственно, отдельный. Каким образом с этим хозяйством бороться? Ну, в первую очередь, повышением собственной энергетики. Потому что когда у вас энергетика достаточно сильная, в лучшем случае, ну или в худшем случае, вы все это дело почувствуете, и, например, вас пронесет по носам, или вас вырвет. Понимаете? Вот. Все. Но эти вещи, да, есть. Вот. Такая штука, как энергетика, передача мысли на расстояние, это все хозяйство. Да. Так, если безопасный энергетик, ходил на один боевой тренинг, там рекомендовали отвар чаги. Вы знаете, любой энергетик, он по большому счету в любом случае подстегивает эндокринную систему со всеми вытекающими отсюда последствиями. Там начинается усиленное выгорание витаминов, аминокислот и так далее. Самый простой энергетик, например, это, да, это йод, яблочный уксус и мед. Но работает он через 12 часов. То есть, если вам надо, чтобы вам вечером, там, на дежурство, да, ночное, соответственно, его надо пить утром. Вот. Но, опять же, так как это энергетик, и все это хозяйство, как всегда, связано с выработкой адреналина, то может, собственно, и прослабить. Вот. После приема через некоторое время. Вот. Собственно, все. А так. По большому счету, каждый делает для себя. Там в любом случае все это хозяйство завязано либо на кратковременное, либо на долговременное, либо на что-то еще. Вот. И надо для себя непосредственно искать что-то свое. Я пытался все это хозяйство делать там на основе меда, кофе, вот, какао. Но потом плюнул, забросил, потому что что я буду делать собственными надпочечниками? Они же в первую очередь напрягаются, вырабатывая адреналин. Вот. А без этого там не обходится. Так, пью много воды, мама угрожает отказом почек и нарушением целевого баланса. Правда ли есть такая угроза? Так, мама угрожает отказом почек. У кого это сам? Кому она почки-то это откажет? Вот. Значит, да, есть такая штука, как водное отравление. Реально существует, да, и в состоянии даже привести к летальному исходу. Видео у меня про это хозяйство есть на ютубе, лежит. Вот, найдите, посмотрите. Если коротко, то да, можно, значит, большим количеством воды, если вы фактически разово в течение короткого времени выпили больше 3 литров воды, вот, порядка 4 литров воды, вот, то да, вы в состоянии заполучить водное отравление, вам будет нехорошо, вам будет тошнить, у вас пропадут силы и так далее и тому подобное. В этом случае соли надо, соленой воды или просто соли, на язык себе щепотку, там 2, вот, и полегчает, да. Такая штука, да, бывает, но еще раз, надо очень постараться, чтобы это заполучить. Вот. Так. Так. Повернула ногу, сделали рентген, перелом медиальной лодыжки, нашла вастала, есть кунжут, подумала про воблу, прошло 7 дней, сделала повторный снимок, перелома нет. То есть вариантов 2. Либо действительно быстро срослось, либо действительно подвернули ногу, было растяжение, был ушиб, а перелома не было. И так иногда бывает. Вот. Например. Так. Чем быстрее всего восстанавливать микрофлору кишечника? Курунгой. Курунгой.
Или этот самый, берете удобрение Байкал М1. В таких небольших бутылочках продается. Вот. Если на запах как квас, на вкус как квас. Приятно пахнет. Вот. Приятно на вкус. Можно пить. Состав тот же самый. Вода, правда, техническая, но она очищенная. То есть не из лужи, если что. Так. Вы мой любимец. Блин. Вот у моей мамы любимцы, значит, кролик, 2 кошака. Вот. Да. На сегодняшний день все. Блин. Может, не надо меня так, а? Так, продольные борозды на ногтях рук, о чем это говорит? Это говорит о нехватке витаминов. Есть, блин, даже целое направление диагностики непосредственно по ногтям. Кстати говоря, достаточно было перспективное, достаточно точное, но все это хозяйство почему-то заглохло благополучно. Ну, такая штука была. Так, что может значить уровень тромбоцитов 160 у мужчины 26 лет, при этом гемоглобин, все остальные показатели на высоком, хорошем уровне? Не знаю. Надо смотреть, что за анализ, какие там вообще референтные значения указаны, потому что от банальной системы, которая этот самый анализ проводит, зависят референтные значения. Вот, это раз. Второе, надо смотреть привязку, что было до этого, что происходило, что происходит сейчас, какая симптоматика, там, я не знаю, что ел, блин, что пил. Вот. А так это выдернуто из контекста, ничего не могу сказать. Так, у отца после употребления жгучего перца, лука, жирной домашней сметаны болит в области печени. Что это, желчный? Нет, это печень восстанавливается. Есть у нее такое свойство. Вот, когда водку пьешь, она не болит. Пока до цирроза не дойдет, она не болит. А вот когда восстанавливается, тогда начинает ныть, там, стонать, болеть и так далее. Угу. Есть такая штука у нее. Вот, паренхима. Такими свойствами обладает. Так, дальше, можно ли... Блин, экран слепой, ни хрена не вижу. Блин, ребят, можно я сделаю вот так? Ну, пусть немножко бликует, я хоть буду видеть, что там на экране-то написано. Так, можно ли приступать к противопаразитарным курсам плюс детокс в январе? В декабре не получилось. Можно уточнить по питанию на любой противопаразитарке. Нельзя сахар, молочное, мучное, остальное все можно. Но остальное, в принципе, да, все можно. Еще раз, в принципе, можно, но там проблема-то в том, что если вы недостаточно провели детоксикацию или прошел достаточно большой перерыв после этого, то с противопаразитаркой у вас будет сложно. Да. Без феррана будет вообще нереально. Так. Есть ли эффект от процедур радоновых ванн? Некоторым помогает, некоторым не помогает. То есть все зависит от того, насколько точно поставлен диагноз. Вот. И по большому счету от этого на 90% зависит правильность назначенного лечения. Соответственно, вот, поможет или нет. Но там тоже есть такой момент, как индивидуальные особенности, например, организма. Ну, здесь по большому счету, да, как в том анекдоте. Нашли у человека, значит, нехорошую болячку, совсем нехорошую, назначили ему, значит, грязевые ванны. Он спрашивает, что доктор, поможет? Ну, знаете, говорит, помочь, может поможет, может не поможет. Но во всяком случае к земле привыкните. Вот, так что... Так, мясо назвали канцерогеном. Ну, господи, ну что ж вы слушаете всяких идиотов, блин, они же что попало, блин, назовут, а? Когда я прихожу в вегетарианский магазин, вот за Иван-чаем, а там продается колбаса со вкусом мяса, я понимаю, что, блин, это шизофрения, блин. У тех, кто это производит, и у тех, кто покупает, это шизофрения. Если, блин, они отказываются от мяса по идеологическим соображениям, нахрена им колбаса со вкусом мяса? Вот, понимаете, вот мне это вообще непонятно, вот в принципе, вот, ну,
Да. Причем, когда их спрашиваешь, они банально зависают. Вот. Жалко уже, перестал спрашивать. Там каждый раз новые продавщицы, блин, девочки такие вроде хорошие, но вот такие вот все, вот такие ой, ручки такие тоненькие, вот, все они такие, значит, это, хочется, блин, накормить в первую очередь. Приходишь, на мордашку вроде ничего, блин, а все остальное, ну, блин, накормить сначала хочется, блин. Как того котенка, блин. Да. Так, начала принимать юдонормин, 100 микрограмм, 50 микрограмм селена, болит живот по-женски. Возможно ли такая реакция или совпадение? Может быть и реакция, может быть совпадение, но 100 микрограмм это дофига, блин. Снизьте вдвое и то, и другое. Вдвое. Вот. Потому что 100 микрограмм, у вас там что, радиационное заражение вокруг, что ли? Нет ведь? Вот, куда вам столько? Если длительный срок, там, соответственно, надо по 50 микрограмм. Если очень длительный срок, вот, когда, скажем так, а послали на Черное море, а денег нет, тогда по 25 микрограмм, но очень долго и так далее. Таким вот образом надо. Так, когда мне надо, я захожу к вам. Блин, хоть бы адрес оставили, я бы, может, тоже заходил, когда мне надо было бы. Так. Когда в следующем году будет повышение стоимости курсов, например, биотической терапии, хочу успеть докупить по старой цене. В следующем году, не знаю, посмотрим, скорее всего, весной. Вот, скорее всего, весной. Но на такие курсы, что противопаразитарку, что биотику, я пока оставляю, потому что, да. Поглядим на ситуацию в стране. Блин, мог и хуять. Вон, календарь, видите, да, висит позади меня, значит, там. Сталина, мужики у Сталина. Вот. Уже как-то так, уже вот это вот все, блин. Сегодня ходил. Ребят, центральная площадь, центр города, госсовет здесь, дворец президента нашего местного, значит. Убрали снег на тротуарах до самого льда. Там был лед, потом выпал снег, все это, значит, утрамбовали, можно было ходить. Сейчас снег убрали до самого льда. Я, значит, шел, я не шел, я ножкой, как в детстве, блин, толкнешься, катишься, идти, потому что нереально. Дамы, которые на каблуках, они шли просто по проезжей части. Там хоть льда не было, остальные катились точно так же. Вот. Ну, видимо, эксперимент, что ли. Вот то же самое возле входа в Госсовет. Эксперимент, видимо. Вот. Будем экономить на песке. У нас же такие замечательные травматологии. Дичь какая-то прям. Вот, да. Так, я не пью раза много, просто в течение дня пью по полстакана в час. Ну, писать бегаете, скорее всего, точно так же. Пить надо, значит, не часто, но обильно. Вот берете кувшин большой или банку 2-литровую и пьете из нее. Вы выпьете ровно столько, сколько вам надо. 400 миллилитров, значит 400. Сверху еще пару крупных глотков. Вот. Вы выпьете всегда столько, сколько надо. Это и будет обильно. А когда вот так вот стаканом мерить, это ни о чем. Кроме дискомфорта ничего не приносит. Вот. Так. Суставы хрустят, спина болит в пояснице. Надеюсь исправить ситуацию. Да. Жидкости-то, конечно, нужно больше, но не обязательно, собственно, не воды. Вот, не воды. Но воду для начала тоже надо, да. Так, можно купить отдельный рецепт по поднятию гемоглобина. Продукты понятны, нужна схема, ничем не получается поднять гемоглобин, и ферритин стремится к нулю. Так, это на консультацию, потому что мне отсюда не видно, что у вас с организмом происходит. Мне надо понять рост, вес, возраст, чем болели.
вот, что с вами происходило некоторое время до, что происходит сейчас, как питаетесь и так далее и тому подобное. А прям вот так вот, тем более вот такого рецепта у меня так вот не написано. Вот. Придете, расскажете, что как. Порешаем вопрос. Так, грелка на печень, какой эффект? Ну, будет тепло. Какой еще эффект? Так, ребят, это у меня вот уже все, собственно, рассказано. У меня вот это вот все уже рассказано. Неоднократно на сайте есть. Так. Детоксикация и плюс дегельминтизация в январе. Да ради бога. Ну, если не получается, ну хотя бы там. Так, вот вы, мужчины, смотрите на других. В смысле, на кого я на других не смотрю, блин? Ни на кого я не смотрю. Я даже на вас не смотрю. Как я на вас буду смотреть, если у вас нет в поле зрения? То есть, смотрите, опять момент. Взяли, уже обвинили. Да. Уже завинователи. Все. Теперь я должен, значит, оправдываться, объясняться и так далее. Манипуляция. Чистейшей воды. Так. Я новичок. Здесь у вас есть видео про вас, профессия и так далее. У меня есть сайт. Значит, заходите, ищите, что вам надо, интересно, по вашей проблематике, читаете. Если у вас есть хотя бы какие-нибудь базовые знания по биологии, физиологии, есть, соответственно, мозги, то вы поймете, что я рассказываю и почему я прав. В этом случае вопрос на тему профессии отваливается сам собой. Если вам интересно, кто я по диплому, скажу сразу. Юрист. Вот. Архимед диплом какой имел? Гален диплом какой имел? Так, дальше. Так. Ага. Так, хорошо, Галине тогда хорошей ночи. Да, спокойной вам ночи, спокойного сна. Желаю вам видеть козла и осла. Осла до полночи, козла до утра. Спокойной вам ночи, спокойного сна. Так, подскажите о технологии корректировки личности. Будет рассказана или опубликована статья на сайте? Технология корректировки личности, значит, это хозяйство производится либо под гипнозом, когда человек идет на это хозяйство добровольно, вот. Но получается дикая корявость, всегда дикая корявость. Либо, значит, происходит таким образом, когда человек искусственным образом принудительно вводится в транс, например, путем того, что ему банально не дают спать. Его ставят на грань гибели, вот. И в это время путем причинения, значит, взбадривания болью, из него выкорчевывают то, что он про себя знал, и, соответственно, заставляют заучить, закладывают в него то, что хотят. Подобные способы позволяют в течение 2-3 недель получить новую личность, фактически. Она будет, естественно, дико кривая. У нее будут какие-то провалы в памяти, нестыковки и так далее и тому подобное. Но в качестве робота, зомби, например, вот, очень хорошо работает. Есть другие способы с использованием наркоты, например, музыки специальной, мелодий. Вот. Но еще раз, а вам это зачем? Кого корректировать собрались?
Вот. Так. Так. Так, аптечный препарат хлорфилипт применим или маркетинг? Применим. Вменяемо. Помогает, да. Так. Не воды, имеется в виду бульоны на костях, имеется в виду... ой, гемиксид с лавандовым маслом, например. Да. Вот. Вы молодец, я вас советую другим. Вот видите, то говорят, мужики на других смотрят, то вы уже с кем-то делитесь. Да. Так, здравствуйте. Как повысить выносливость организма? Спасибо. Повышением энергетики. Элементарно. И, соответственно, тренировками. Все. Вот. Любая тренировка любой системы, она только тогда тренировка, когда вы ставите ее на грань возможного. Понимаете? Если вы будете подтягиваться каждый день там по 3 раза, ну будете подтягиваться по 3 раза. Вам это практически ничего не даст. Но когда вы будете подтягиваться каждый раз до упора, а потом, значит, сверх этого еще раза 3, неважно, насколько у вас получилось уже, но из последних сил, значит, там, я не знаю, с матюками, с дрыганием ногами и так далее, вот тогда у вас будут результаты, понимаете? Точно так же со всем остальным. Точно так же тренирует солдат в армии. Во всяком случае, десантуру ту же самую, вот, спецназеров и так далее. То есть надо поставить организм на грань выживания. Только тогда этот организм начинает адаптироваться, потому что так-то эта скотина достаточно ленивая. Так. Тинитус, как с этим бороться? Не знаю. Как жгучий перец, лук, деревенская сметана способствует восстановлению печени? Блин, ну сметана жирная, ну это ж молочные жиры, животные жиры уже идут. Ну как? Вот. Опять же, лук, он способствует, как сказать, там достаточно неплохо сбрасывает секрет поджелудочная железа, чиститься тоже начинает. Вот. Так что, ну, в первую очередь, да, сметана. А вообще, самый лучший вариант. Делаете аджику из чистого жгучего перца, свежего. То есть перец, блендер, перемалываете. Вот. Можно соли немножко, если хранить долго. Потом добавляете это хозяйство в сметану. Перемешиваете. На вкус делается. Во! Закусь. Хоть на бутерброд, хоть, значит, на сыр, хоть на что. Хорошая штука. Так, магнитный браслет на руку помогает от чего-нибудь? Ну, кому-нибудь, наверное, помогает. Есть 5% людей, которым помогает все, что угодно. Вот. Ну, им, наверное, помогает. А так, стойкого терапевтического эффекта пока что-то никто не наблюдает от этого. Так, почему падает кислотность, появляется тяжесть, отрыжка и так далее? Ну, может, у вас изначально кислотность пониженная. Я ж сколько говорил, по ложке. Вот, с каждым приемом пищи. Этого достаточно. Кислотность, скорее всего, низкая. Вот. А тут еще и жиры. Надо смотреть, как оно там, чего. Всегда, пожалуйста. Так. Есть ли у вас видео или статья по улучшению и поддержанию хорошего зрения? Падает зараза на правом глазу. Значит, нету. Смотрите Жданова с его лекциями. Он ссылается на, соответственно, какого-то там товарища, сейчас фамилию не назову.
тот предлагает гимнастику. Соответственно, ищите вот эти вот методики, и эта гимнастика, она, да, она помогает. Вот. Таким вот образом. Какая самая благоприятная для здоровья полоса в России? Знаете, ребят, там, где солнечно. В первую очередь, там, где солнечно. Юг. Сочи у нас каждое лето страдают от дизентерии. Правда, этот диагноз не ставится официально. Говорят, расстройство желудка, вы не то съели. Всякую фигню пишут. По факту реальная дизентерия. Но дизентерия это считается эпидемическое заболевание. И в результате, соответственно, весь курорт надо закрывать к чертовой бабушке. Естественно, бизнес против. Точно так же с другими курортными городами. Если вы посмотрите карту течений Черного моря, вы увидите, что там 2 круга течений. Вот так вот это все хозяйство крутится. И там получается таким образом, что течение, которое идет мимо берега Турции, собирает все дерьмо, потом тащит все это хозяйство мимо Грузии. Все, что не выплюнуло, значит, в Грузии, соответственно, собирает на себя, мимо Абхазии тащит, потом тащит все это дело в Сочи. И так тащит до Крыма. Понятно, да? В Крыму, соответственно, максимальная концентрация вот этой вот какости. Еще при Советском Союзе, когда я жил в Грузии, мы находили на пляже авторучки, например, неразборные. Вот, которые, да, писали реально, ну, там, правда, турки специально подкидывали. Шприцов много находили, вот, в том числе погранцы говорили, что шприцы зараженные со всякой заразой, вот, там, в том числе с ВИЧ, например, и так далее. Вот, таким вот образом, понятно, да, с тех пор ни хрена практически не поменялось, и, соответственно, вот это вот все как тащило, так и тащит. Поэтому юг самым здоровым регионом я назвать не могу. Опять же, сейчас там никто острую пищу не ест. Кавказцы забывают о своей национальной кухне, что достаточно прискорбно. И получается картина такая, что та же самая Грузия, Абхазия начинают страдать от аллергии и астмы. Вот. При том, что та погода, которая в моем детстве была, в Грузии, она сейчас фактически в Москве. Понятно, да? Вот. Если раньше сообщали, значит, в Грузии ЧП, там стихийное бедствие, и показывали по телевизору пальмы в снегу, то сейчас, что нам рассказывают? В Москве ЧП, снег выпал, да, и показывают, значит, сугробы на обочинах. Весь Ижевск, например, всю зиму прекрасно так живет с сугробами на обочине, все нормально. А в Москве это стихийное бедствие. Вот. И так далее. Поэтому первое, там, где солнечно, и там, где сухо. Вот. Админ у меня, например, каждую зиму, как перелетная птица, уматывает в Якутию. Ему там больше нравится, что характерно. Вот, солнце горит много. Так, подскажите, как бросить курить, вернее, не начать снова? Ну, во-первых, надо хотеть, во-вторых, сила воли. Там чуть-чуть, собственно, потерпеть надо. Вот. Акцентируйтесь на своих негативных ощущениях от курения, там, что у вас нехорошего было. Вот это вот вспоминайте, акцентируйтесь и так далее. Зачем вам это заново? Так. Да, всем здоровья, настроения. Спасибо. И вам того же, тем же самым, по тому же месту. Так. Температура тела 35,5, 36,0, неделя уже. Какая была раньше, просто не наблюдал. О чем это говорит? Да ни о чем не говорит.
Не переживайте. Я тут в Инстаграме выкладывал, значит, у меня температура была что-то вообще в районе 35,0. Вот, там максимум 35,5. Достаточно долго держалась. Нормально себя чувствовал. Вот. В принципе, значит, где-то там, скорее всего, вирусня бродила. Вот. Организм не давал ей размножаться, да. Так. Противорадиационный йодат калия от 85 миллиграмм. Так, миллиграмм или микрограмм? Сразу вопрос. Потому что 85 миллиграмм это так-то до хрена. Совсем до хрена. Так, как перебороть ломку впоследствии отказа от курения? Ну, опять же, сила воли, блин. Ну, у меня есть материальчик на сайте лежит, в общем-то. Так, миллиграмм. Если таблетка 100 микрограмм, это сколько надо съесть таблеток-то? Вот переведите в таблетки. Так. Нет, там поменьше это все хозяйство, поменьше. Для гражданских поменьше. Так, как перебороть ломку? Так, на сайте, да. Спасибо, все так понятно. Хотелось услышать, почему после лечения даже у лор-врача шум в ушах остался, еще какая может быть причина. Ну, я не знаю, что вам лор говорил, но шум в ушах – это спазм сосудов. То есть у вас сосуды находятся не в нормальном расслабленном состоянии, они поджаты, вследствие чего скорость потока, кровотока выше, поэтому вы это все хозяйство слышите. Совет от военврача: коньяк вам поможет. Вот. Совет от меня: вам поможет, скорее всего, перец. Потому что он точно так же снимает спазм сосудов, восстанавливает тонус, приводит его в норму. Вот. Так, повышать энергетику — это как? Блин, ну это уж совсем простые вещи, ребят, ну. Так, операция по вылечиванию плоскостопия. Результат какой дает? Вечный или временный? Не знаю, первый раз про такое вообще слышу. А что там делают? Связки подтягивают, что ли? Если связки подтягивают, то, скорее всего, постоянный, вроде как. Ну, наверное. Но, блин, я что-то даже и не предполагал, что такое делается. Да, не запрещай себе, откажись как от чего-то неприятного. Все верно, абсолютно правильно. Так. Живу в регионе с нехваткой йода. Если регион с нехваткой йода, 50 микрограмм с утра вам совершенно достаточно. Но лучше всего использовать йодированную соль. Так. Сметана капсаицин не нейтрализует? Но, а вы добавьте так этой самой аджики, чтобы вкус-то все-таки чувствовался. Ну, конечно, надо будет аджички побольше, чем просто ложкой-то. Но, тем не менее, вот, на вкус-то делайте. Так, но же не 100% нейтрализует. Там эффект очень интересный получается. Вот сделайте, попробуйте, вам понравится. Так, здравия всем. Сегодня на Первом канале в передаче «Теория заговора» рассказывали о пользе сала и каенского перца. Неужели, блин? Собаки лысые, а где моя премия? Блин. Охренеть, блин. Тут стараешься, блин. А по телевизору другие выступают, блин. Вот так всегда. Вот, попал в Дантеса, памятник Пушкину. Да. Если работа за персональным компьютером по 12 часов в день, гимнастика Жданова поможет или все усилия сойдут на нет? Ну, да. Там просто эту гимнастику надо будет делать фактически каждые 50 минут. По санитарным нормам, раньше, во всяком случае, раньше, еще раз говорю,
При работе за персональным компьютером необходимо было делать перерыв каждые 50 минут на 10 минут. Причем перерыв с гимнастикой, да. Сейчас, по-моему, все это хозяйство значительно упростили. Так, как лечить кашель? А что его лечить? Он же здоровый у вас, качественный такой. Что его лечить-то? По кашлю у меня опять же материалы на сайте. Про воду с материалов очень много. Вот. Отек. Отек. В первую очередь отек. Вот. От отеков вода. Так, ногти на руках стали хрупкими, кунжут употребляю, воды пью. Дело в том, что тут, окромя всего прочего, витаминов еще надо. То есть, скорее всего, не хватает витаминов группы А, Е, вот, и некоторых витаминов группы В. Вот когда вот такая комплексная нехватка, вот тогда вот такое вот получается. В принципе, самое простое, значит, ладно, хрен с ним, не сочтите только, блин, вот это вот все за рекламу, да, мне там денег все равно никто не платит. Но из всех витаминов, которые я знаю, из всех витаминных комплексов, самый лучший это у компании Vitamax, называется Витабаланс 2000. Вот. Кстати говоря, он идет с кайенским перцем. Да. И он шел с кайенским перцем еще до того, как я начал о нем рассказывать. Что характерно. Там очень, ну просто составчик посмотрите. Ну очень широкий составчик, капсулы в том числе. Да, крупные, здоровые. Вот, таблетки вернее. Попейте их. Вот, очень сбалансированный. Попейте их. Все пройдет. Женщины обычно отмечают, что у них улучшаются волосы. Меньше становится седины, волосы становятся гуще, лучше, меньше секутся и так далее. Вот. Можно ли использовать масло чайного дерева как добавку для спринцевания при воспалении у женщин? Официальная медицина против. Официальная медицина всегда против, как в том мультике «Баба Яга против». Использовать можно, да, вот, как Куренков писал, элиминатор с маслом чайного дерева, да, для этого всего. Но, еще раз, надо смотреть, какое воспаление, раз. И второй момент. Зачастую это происходит из-за того, что нарушена микрофлора влагалища непосредственно. При этом всем надо понимать, что микрофлора влагалища всегда завязана на микрофлору кишечника. Соответственно, восстановить одно без восстановления другого просто нереально. Поэтому надо восстанавливать микрофлору кишечника. Вот. И да, процесс восстановления микрофлоры влагалища длительный, до полугода. До полугода. Вот. Порядка 3 месяцев уходит на устаканивание микрофлоры в кишечнике. Потом начинается, соответственно, устаканивание микрофлоры во влагалище. Таким вот образом. Это имейте в виду. Так. Почему при переходе на сыроедение серьезно поднимается иммунитет и самочувствие? Был эксперимент. Там ни хрена там не поднимается, ребят. Вы ставите организм на грань выживания для начала. Это раз. В стрессовые условия вы его ставите. Вот. Второе. Еще раз. Любые заболевания это в первую очередь симптоматика. Вы воспринимаете симптоматику. Вы же не смотрите там постоянно в микроскоп, что у вас в крови происходит, кто у вас там бегает, прыгает, плавает, размножается и так далее. Вот. Вы смотрите на свое самочувствие. И симптоматику заболеваний вы видите всего в 2 случаях. Когда, первое, у вас высокий иммунитет, и организм, соответственно, борется с этим хозяйством. Вот. Ну, собственно, да, все. Когда иммунитет низкий, у вас все проходит без симптома.
То есть острой стадии нет, сразу уходит в хроническую. Все. Вот в чем дело. Все, блин, вегетарианцы, сыроеды заканчивают раком печени, что характерно. Ёкарный бабай. И да, покажите мне, блин, старых сыроедов, старых вегетарианцев. Молодняк-то бегает, да, пока здоровье до хрена, но у молодняка изначально здоровье до хрена. А вот старых я что-то не видел нифига. Так. При этом всем у вегетарианцев падает интеллект мгновенно. Так, поэтому не надо таких экспериментов над собой делать. Так, можно пару слов, как соблюдать баланс ферментов, если удален желчный. Строго индивидуально привыкаете и все. Подбираете себе рацион, режим питания, вот, и так далее. Нет, еще раз, 85 миллиграмм. Это сколько у нас в таблетках, если в одной таблетке 100 микрограмм? Я это спрашивал. Так, после пробега на лыжах 5-10 километров долго сохраняется кашель, примерно час. Это нормально? Нет, это не нормально. Это говорит еще раз об отеке. На лыжах бежите, дышите интенсивно, в том числе, значит, ртом теряете очень много влаги. Значит, на старте у вас категорически не хватало воды. Если, соответственно, когда у вас кашель, попьете воды горячей, пару-тройку стаканов кипяченой горячей воды, я думаю, кашель у вас очень быстро пройдет. Угу. Вот. А так, да, на старте у вас категорическая нехватка воды. Все. Так, сломанная челюсть, наложены шины на 30 дней. Можно как-то сократить время ношения? Ну, да, конечно, про сращивание, ускорение сращивания переломов у меня есть. Посмотрите, в том числе полную версию. Вот, там все это хозяйство говорится, объясняется и так далее. Вот. Ага, папа уже перемолол, намешал. Так, ну и как? Ну и как на вкус-то? Это все хозяйство. Вот. Что лучше принимать, юдит или юдат калия? Без разницы. Практически без разницы. Так, да, сметана с аджикой очень вкусно, да. Так, лазерная коррекция зрения. Знаю, что сами врачи не делают себе семьям. Видимо, это не так радужно, как рекламируют. Смотрите, значит, была у меня возможность несколько лет назад сделать вот эту вот фигню. Лазерную коррекцию зрения. В принципе, сейчас точно так же. Можно пойти, в принципе, все устаканилось, можно пойти сделать вот эту операцию. Но, понимаете, значит, я сейчас, например, ношу, так сказать, двое очков. Одни для того, чтобы вот, ну, так вот, смартфончик, да, тут вот с компа, значит, почитать, например, и другие очки достаточно сильные, которые идут у меня, так сказать, для вождения. Вот. Все. Если я сделаю себе операцию, ездить я буду без очков, да. Вот. Но, соответственно, читать даже вот так вот с ноута мне придется либо вот так вот издали, вот, либо, соответственно, уж тем более смартфон, что-то мелкое, обязательно нужны будут очки для вблизи. Вот. Когда надеваю линзы, такая же хренотень, я не могу ничего прочитать. Вот, что написано мелким шрифтом. Понимаете, штука какая? Вы меняете одни очки на другие. Просто-напросто. Все. Пока молодой, ну да, это удобно. Приходит старость, приходит близорукость.
При этом всем, блин, зрение имеет дохренища параметров. Когда мне меряют на аппарате, мне говорят, что у меня минус 7,5. Мама дорогая. Когда, значит, начинают подбирать линзы, значит, чтобы я там читал эту табличку, выясняется, что мне достаточно, значит, минус 4,5. Я все прекрасно читаю. То есть очень высокая адаптивность. Соответственно, в результате вот этого хозяйства, ну там, да, где-то 4,75 говорят. Но при этом очки вменяемые носить на 4,5. Вопрос. Операцию-то на глаза. Мне делать-то, корректировать-то до каких значений? Понимаете? Вот. Читай, говорит, вот эти вот крупные буквы. Ну, читаю, да. А вот эти мелкие видишь? Сейчас, погоди, дочитаю, увижу. Вот. Значит, еще мельче делать. А сейчас видишь? Сейчас и это вижу. Глаза адаптируются так, что, блин, порядка 3 диоптрий у меня, блин, куда-то девается. Понятно, да? Вот. И подобные вещи, фактически, если внимательно подойти, они проявляются у каждого человека, у каждого близорукого. Вот. Поэтому, что там будет потом, в старости-то, когда зрение начнет вот так вот меняться? Ох, и интересно будет, понимаете? Вот. Так. Как повысить гемоглобин? Блин, уже говорил. Есть у меня материал на сайте. Вот, медь нужна. В обязательном порядке медь. Так, сколько раз в год принимать витамины? 2 раза весной и осенью. По необходимости. По необходимости. Все зависит от рациона питания, от количества солнечных дней, от количества нахождения на солнце. Там до хрена каких факторов, поэтому, как я вам вот так вот скажу. Так. Правда ли, что при недостатке солнечной радиации витамины не вырабатываются, поэтому весной витаминоз? Ну, вообще-то я об этом рассказывал, да. Что при недостатке солнечного света дофига каких витаминов в организме не вырабатывается, да. Поэтому, не только поэтому, у нас зимой все-таки рацион питания значительно беднее, чем летом. Меньше фруктов, меньше зелени. Вот. Так, Василий Андреевич, реально рада за людей, которым вы помогаете, честно, как врач. Спасибо. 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 Так. Есть ли способы повлиять на пуповую грыжу, пока не болит, безоперационно? Ну, в принципе, да, есть определенно, есть пояс, есть упражнения специальные, например, для этого всего хозяйства. Опять же, пресс надо укреплять, ну и повышать вообще иммунитет, потому что просто так мышечное кольцо пупочное, оно не расслабляется. Вот. На него обычно что-то, но влияет. Либо микроорганизмы, либо макроорганизмы, что характерно. Поэтому иммунитет тоже надо повышать. Вот. Так. Салам Магомедов. Благодарю, Василий Андреевич. Пожалуйста. Так. Пожалуйста. Так, ем каенский перец по четверти ложки за 30 минут до еды. Зачем за 30-то? 3 раза в день. Я же говорил, блин. Вот зачерпнул ложкой, съел, после чего пошел, взял половник, блин, подошел к кастрюле, налился борща, взял, значит, ложку, отрезал хлеба, блин, сел, начал кушать. Все. И надо там за 30 минут и так далее. Вот.
Так, практиковал раньше голодание на воде, переносил спокойно, хочу уйти на 36 часов сухого голода. Ну, ради бога. Так, можно попросить Николая, чтобы он дал ссылку на статью на сайте, где сказано, как солить сало, не могу найти. Может, конечно, ищу плохо. Так, у меня разве есть такая это самое, материал, как солить сало? Вот честное слово, блин, по-моему, нет нифига. Именно как солить. Нет, есть там материальчик, как готовить сало, ну там как варить сало. Вот, материал, собственно, а не как солить. Но правильно сало солить, если что, в рассоле. Вот. Ну, то есть делается очень крепкий рассол, вода, соль. Вот, чтобы яйцо, свежее яйцо, которое должно тонуть, чтобы оно всплывало. Вот, чтобы оно плавало по поверхности, плотной. И вот туда, соответственно, погружается сало. Вот. Я не помню, по-моему, недели на 2, что ли, если не больше. Вот такой посол, он правильный. Вот, и никогда просто солью засыпают. Это если на тему именно солить. Так. Что будет, если выход сделать на кайенском перце? Ну, вот с утра, не пожирамши, наверните кайенского перца, запив соком. Что будет? Некоторые люди испытывают очень неприятные ощущения. Вот. То есть вполне возможно будет то же самое. Ласт склеить-то, конечно, не склеите, эффект чистки-то особо не усилится, а смысл-то просто на соках надо выходить, да и все. Вот. Так. Так, видно, что человеку крепкого телосложения, это от природы или занимались, как мышцы растить, дрищу посоветуйте. Ну, во-первых, часть от природы, соответственно, да, и занимался, и спортом занимался, и на стройке пришлось работать, и сейчас тот объем, который есть, в первую очередь зависит от питания, то есть реально природный объем. Объем у меня на самом деле небольшой. Вот, у меня мышцы относятся, как сказать, превалируют параллельные волокна. Вот, не поперечные, продольные волокна. Вот, параллельные. В этом случае получается, значит, объем небольшой, то есть культуристом мне, как сказать, ну, не стать было. Вот. Рельефа такого особого я бы все равно не показал. Этот объем совершенно никак не отражает ту физическую силу, которая имеется. Понятно, да? Теоретически под эту физическую силу объем должен быть раза в 2 больше. Вот, как-то так. Как растить мышцы дрищу, блин? Мясо есть. Мясо. Все. Но, опять же, у каждого свое телосложение, в первую очередь. У каждого свое телосложение. Вот. У каждого человека изначально заложено определенное количество мышечных волокон. Понимаете? Когда вы качаетесь, да, занимаетесь там, даете физические нагрузки, у вас количество мышечных волокон остается то же самое. Единственное, меняется количество, протяженность кровеносных сосудов в мышцах, меняется кровоснабжение, усиливается, увеличивается только за счет этого, а растет объем. Ну и плюс, да, большое количество поперечных мышц, оно сразу дает именно объем. Вот. Но на стройке, например, работал, был у нас парень, блин, красавец, девки от него пищали, блин, все, по пояс разденется, те, блин, не работают, блин, штукатурщицы, они готовы на него смотреть. Вот. Действительно, блин, сложен как Аполлон. Вот. Мышца, рельеф, блин. Казалось бы, силушка должна быть. Хрен там. Силушки чувака не было. Рельеф был, объем был, хоть скульптуру с него лепи. Толку ноль.
Вот. Вот такие вот дела бывают. Поэтому, по большому счету, некоторые бывают, смотришь, вот такой вот, а руки, блин, как клещи гидравлические. Вот. Там раздевается, блин, как действительно канатами перевитый, блин. Вот. Так что каждому свое, каждому свое. Так. Дмитрий, вот миллиграммы и микрограммы, да, это совершенно разный объем, разный вес. В смысле? Вот. Я про это говорю. Соответственно, 85 миллиграмм. Чтобы набрать 85 миллиграмм, сколько требуется микрограмм? Вот у нас в 1 килограмме 1000 грамм. Понимаете? Вот. Соответственно, вот здесь вот соотношение какое? Переведите в таблетки. Так. Жданов говорит, очки самое безопасное для глаз. Да, блин, линзы на 2-м месте. Но это вот как посмотреть, блин. Был момент такой, машину ремонтировал. Гайку ключом потянул, ключик сорвался, врезал мне по очкам. Пришлось ехать, значит, в глазную, чтобы вынимали осколки, блин. Глаз был как ежик. Блин, я бы не сказал, что очки самое безопасное для глаз. Да. No. Так. Вчера делала морковь по-корейски по вашему рецепту. Супер. Спасибо. Чеснок шипел. Так. Сколько вам лет, в каком городе живете? Блин. Вы сейчас с какой целью интересуетесь? Ну, собственно, Ижевск я даже сегодня сказал об этом на стриме. Вот. А возраст вам для какой цели? Вы меня варить собрались? Так. При жировом стеатозе норма в день сколько ложек? Вот, блин, вот тут я точно не скажу. Это ж, во-первых, строго индивидуально, да, опять же, какая сметана, блин, какой жирности там и так далее. Это ж кулинария, ребят, ишите норму самостоятельно, ложками там, я не знаю, еще потихоньку норму увеличивайте, потихоньку упретесь. Вот, так. Как только убрала черный чай, почти перестала вставать ночью в туалет. Пью только травы на ночь. Ну, черный чай я, например, уже не пью лет. Лет. Блин, в общем, я его не пью тоже. Ну, очень давно. Не 20, поменьше, но, блин, где-то да. Лилия Семенова 20 лет назад делала лазерную кератотомию на оба глаза. Полгода видела, потом стала резко терять. К сожалению, да, тогда такие вещи тоже бывали, случались. Так. В желудке язвочки иногда кровоточат. Так, где это оно? Как можно полечить? Перцем. Любая рана кровоточащая засыпайте перцем. Кайенским. Только еще раз, кайенским. Блин, дайте я вам еще раз покажу его. Ёшкин кот, а то... Ой, блин, со всех сторон я его хоть покажу. Вот он. Вот такая коробка. Вот. Вот такой вот. Со всех сторон. Вот. Вот такой вот. Со всех сторон. Понятно, да? Вот это вот кайенский перец. Вот он. Блин, когда Санта-Мария мне, блин, доплачивать начнет? Уже в конце-то концов. Был бы другой производитель, значит, на территории России с вменяемым качеством, стабильным.
Я бы, может, и его рекомендовал в том числе. Но пока стабильное качество, более-менее стабильно, вменяемое только вот у Санта-Марии. Вся остальная хрень, которая продается в магазинах, это именно хрень, вот, которая стоит, причем значительно дороже, чем вот этот вот перец. А на вкус после этого перца именно кирпичная пыль. Когда люди говорят, я ем, я купил, это острый перец, туда-сюда, привозишь, блин, на, ешь, пробуй. Глаза вылазят. И человек понимает, что до этого он ел все-таки кирпичную пыль, как я ему и объяснял. Вот. Но пока, сам не поверишь, ни за что. Не проверишь, не поймешь, да. Так, сколько мазать? Так, воспалено правое колено, болит, опухло, начала мазать лавандой с димексидом 2 дня. Дней 10, 2 недели можно. Там даже шкура может слезть. Это не страшно. Вот, это не страшно. Вот. Так, сейчас многие распространяют информацию, что синтетические витамины бесполезны, то есть не усваиваются. Деза. Водка усваивается? По-моему, прекрасно усваивается, да? При том, что раньше водку делали из зерна, вот, сейчас, значит, водку делают из... Как у нас там самый простой способ, дешевый? Вот, газ-этилен, вот из него этиловый спирт, собственно, и получают. Гадость, конечно, редкостная, но тем не менее усваивается все равно. Если вы посмотрите формулу витаминов и сравните, значит, с формулой сахаров и с формулой спирта, вы будете удивлены. Почему-то они очень сильно похожи. Вывод делайте сами. Так, правда ли, что правильный вес равен росту 180-80? Да ни хрена подобного. Значит, еще раз. Правильный вес относительно роста. Вес считается нормальным. Кстати говоря, это данные Всемирной организации здравоохранения. Так как и та самая табличка. Так вот, когда вам вес ваш не мешает жить, раз, когда он стабилен, два, то есть вы его не чувствуете, да, вам это не мешает подниматься по лестнице, вам не мешает это ускоряться, ходить быстрым шагом и так далее. Значит, этот вес для вас нормальный. Понятно, да? Вес считается правильным тогда, когда он не мешает жить и не меняется, когда он стабилен. Все. Все остальное, блин, чушь, бред и ересь. Есть разные типы телосложения, с этим как, да? Сухощавый, худощавый, там, нормальный, атлетический тип и так далее. Вот. Так, если есть йодированную соль в селен в таблетках добавлять по 25, так нормально? Ну, в принципе, да, нормально. В принципе, да. Вот. Так, нафиг рельеф, сила нужна. Ну, да, вот. Разные способы есть тренировки. Есть даже такой способ, когда утяжеления в принципе не требуется. Когда вам требуется, скажем так, ваше же собственное противодействие. То есть, когда вы напрягаете мышцы одни, значит, напрягаете другие, руки у вас сгибаются, разгибаются под усилием, максимальным усилием. Вот, и так далее. Работают у вас изгибатели и разгибатели одновременно при этом. Вот. Что лучше прокачивать, силу или выносливость? Здесь опять же разные люди под разное заточенные. Одни дают толчок, вот, импульс, у других наоборот выносливость. Вот. Все под разное заточены. Все под разное. Так. На голодный желудок пробовал каенский перец, на второй день думал сдохну, уменьшил дозу. Ну, вот видите как.
Через неделю все отлично, ем спокойно, натощак. Нет, первое время у вас, видимо, что-то заживало в желудке. Потом зажило и, соответственно, перестало давать болевые ощущения. Так, можно ли отдалить возрастные изменения зрения правильным питанием или биотической терапией? Может быть, можно, но я таких способов не знаю, честно говоря. Так, на тему влияния черники. Так, где оно? На остроту зрения, что скажете? Значит, вот у нас есть здесь глазная клиника. Вот. Сейчас она как специализированная детская стала. Вообще Ижевская глазная центральная считалась в свое время, была на втором месте после Федоровской, московской. Потом, после того, когда Федоров погиб, через какое-то время Ижевская клиника глазная считалась даже лучше. Вот, лучше. Ее филиал в соседнем районе, грубо говоря, был. Вот там врачи экспериментировали с этими вещами. И с черникой, и с медом, там капли какие-то делали, значит, таблетки делали, кормили, поили, сами все это хозяйство испытывали. Сказали, результат практически нулевой. Но что конкретно влияет, так это нехватка витамина А. Особенно у детей. В первую очередь. Очень сильно влияет на падение зрения длительная работа с гаджетами, с компьютером, значит, с телефоном, особенно на близком расстоянии. То есть глазам требуется постоянная смена, значит, близь, даль. Соответственно, надо обязательно вводить вот эти вот тренировки и так далее. Самое простое, это подошел, значит, к стеклу, точку себе наметил, вот, ну, сколько там, 25-30 сантиметров до точки, от глаз. Вот, смотришь на нее, смотришь, соответственно, куда-то вдаль. Ну, во всяком случае, не ближе 6 метров. Не ближе 6 метров вдаль. Вот. И так хотя бы раз по 15. Туда, сюда, туда. Вот. Полностью, значит, сфокусировался обратно, сфокусировался туда и так далее. Таким вот образом. Это самое простое упражнение для того, чтобы поддерживать зрение. Заметьте, у водителей дальнобойщиков зрение хорошее сохраняется достаточно долго. Что характерно. Вот. У них как раз таки вот это вот вдаль панель приборов, вот. У них вот это вот постоянно. Так. Черника, засахаренная черника в большом количестве улучшает чувствительность и остроту зрения в темноте. Понятно, да? Вот, соответственно, засахаренную чернику надо есть перед выходом на дело по темному времени суток. Вот, то есть разведчики, диверсанты это применяли еще в годы Второй мировой, Великой Отечественной и так далее. Это было известно. Собственно, оттуда все вот эти вот рассказы про чернику, там улучшение зрения и так далее. Вот. Понятно, да? Вот это да. Так, пожилой женщины, на локтях грубые шелушащиеся корки, красные, шелушатся, ничего не помогает, ни мази, ни маклея, похоже на псориаз или гельминтоз. Ну, скорее всего, да, это либо гельминтоз, скорее всего, гельминтоз именно. Так. Как есть каенский перец, если мучает изжога, может хуже быть. Ну, так, если мучает изжога, зачем мучиться-то для начала? Есть такая замечательная штука, как боржоми, например. Хорошо снимает. Изжога почему получается? Потому что у вас в желудке что-то лежит, и организм не может это переварить. Он кислоты-то добавляет, у вас кислотности не хватает, кислотность низкая. Вот.
Он добавляет желудочного сока-то, а толку ноль. Он опять добавляет, толку ноль. Уровень, когда желудочного сока поднимается до определенного датчика, вы это ощущаете непосредственно как изжогу. Соответственно, либо вам надо погасить эту кислоту, съев кусочек сала, лучше всего вареного, можно сырого, но чтобы он не был соленым, хрен с ним сырым, там все равно глистов не будет, в сале они не водятся, вот. Либо помогает, например, да, у меня, кстати говоря, на стройке, в бригаде все татары ели сало, вне зависимости от их отношения к мечети и религии вообще, вот. Потому что работа была тяжелая, с наклонами, после обеда, изжога была практически у всех. Начали есть сало, изжога прошла. Вот. Либо, соответственно, надо добавить яблочного уксуса, то есть кислоты надо добавить, яблочного уксуса, развести с водой. Надо, чтобы было крепко, да, но чтобы зубы-то не шипели. Вот. Но крепко. Вот. Соответственно, либо боржоми, вот, или другая сильно газированная вода, вот, которая заставит желудок сократиться, перемешать вот это или вообще сбросить нафиг в кишечник. Понятно, да? Все. Вот. Но опять же, в конце концов, есть такая штука, как, сейчас скажу, энзистал, вот, как раз таки применяется в тех случаях, когда слабая пищеварительная деятельность у желудка. Вот. Так, вот, 85 миллиграмм, 85 тысяч микрограмм. Правильно, если таблетка у нас 100 микрограмм, 2 нуля убираем, получается что, 850 таблеток? Тогда и вопрос, нахрена козе баян и для гражданских продают вот эти вот таблетки с йодом, по 100 микрограмм, в аптеках. Это считается, значит, список номер 1, который должен быть в аптеках всегда. Особенно в тех местностях, где рядом присутствуют какие-то ядерные объекты, атомные объекты. 850 таблеток съесть нереально. Согласитесь. Вот. Вполне возможно, вы говорите про терапевтическую дозу, применяемую при облучении. А я говорил при нахождении в зараженной местности. Вот. Так. Что у вас с лицом? А что у меня с лицом? Что у меня с лицом? Что у меня с лицом? Что не так у меня с лицом? Так, всегда было вроде все нормально. Вырезал кайенский перец с Америки. Угу. Как определить, что кайенский перец от Санта-Мария это именно настоящий перец? У них беру, так как вам верю, но не разбираюсь в перце. Но вот я еще раз говорю. Значит, смотрите, идет почему в больших коробках? Потому что этот перец поставляется в общепит, в первую очередь в рестораны для гурманов. Все. В свое время Санта-Мария поставляла перец смешанный. Тогда там было 2/3, 2 части чили, 1 часть кайенского перца. В самом начале это было в больших упаковках. Тогда упаковка была еще такая в виде пластиковой банки. Удобно было, потому что в крышке этой банки сразу была перечница, то есть там были дырки, одна большая, значит, там клапана были, либо, значит, несколько поменьше. Было очень удобно. Потом, видимо, ради удешевления, что ли, они перешли на тетрапаковскую упаковку. И
в свое же время они перешли, значит, полностью на кайенский перец, полностью исключив перец чили как сорт перца. Потому что гурманы сказали, нехрен халявить, давай нормальный. Потому что кайенский перец дает характерный аромат и вкус. Собственно, вот. Так, чем спасти желудок? Так, ну, желудок разболелся после первого приема 5 таблеток. Ну, оно практически всегда болит, когда заживает. Вот когда вы пальчик порежете, вам больно? Заметьте, первые мгновения вы ощущаете, если действительно сильный глубокий порез, вы ощущаете жжение. Все. Любые ткани. Жжение вы чувствуете. Боль появляется потом, когда начинаются процессы регенерации, восстановления. То же самое с желудком. Вот. Чем спасти желудок? На консультацию будем решать эти вопросы. Вот. Так. Где она у нас, блин? Кедровые орехи, кедровое масло для питания, лечения полезны? Это очень сильно распиарили вот это вот все хозяйство, понимаете? Не более чем. Не более чем. Так, какой рацион питания в зимний период у вас в семье? Используете ли добавки, витамины и тому подобное? Рацион питания практически такой же, как и летом. К счастью, в тех магазинах, которые рядом, а это еще, к счастью, не все, блин, магниты пятерочка, есть и вменяемые овощные, и там продается зелень круглый год. Вот. Овощи и так далее. Поэтому проблем с этим, например, нет. Супруга у меня медик, она компенсирует, например, детям, отслеживает этот момент и чуть что начинает, соответственно, им там давать аквадетрим. Вот, потому что все-таки зима, пасмурно много, дети, соответственно, много в школе, много там дома на кружках, на улице мало, поэтому приходится, да, вот эти вещи компенсировать. Соответственно, летом приходится им компенсировать, выпинывая нафиг на улицу. Вот. Таким вот образом. Но в первую очередь питание. Да. Так, хотела сделать профилактику по советам на вашем сайте. Ну, да. А детоксикацию перед этим сделать? Вот. Так. Расскажите о добавках, чтобы голова была умной. Йод, глицин и лецитин. Что еще там рассказывать? Все рецепты на сайте. Так, стандарты по весу введены для упрощения унификации производства одежды, блин. Ну, видимо, на Западе, да. Маркетинг, блин, рулит. Маркетинг рулит. Так, можно ли победить диабет второго типа? Так, вы имеете в виду инсулин-независимый диабет? Если я правильно помню, первый у нас это инсулин-зависимый диабет, когда сахар повышается. А второго типа это когда он наоборот низкий, его надо повышать. Ну там такая же ерундистика, там проблема с датчиком. Вот. Я так думаю, что можно. Если можно первого типа победить, блин, то, соответственно, да, и второго тоже. Вот. Так, можно ли отдалить возрастные изменения зрения правильным питанием или биотической терапией? Так,
Ну, это я уже только что рассказал. Это только что рассказал. Так. Черника, повторяю, засахаренная черника влияет на остроту зрения в темноте, повышает чувствительность. Все, разведчики использовали, диверсанты. Вот. Так, страшно перец пробовать только первый раз. Глаза не вылезают, рот сильно не жжет. Если запивать водой комнатной температуры, ощущений никаких, кроме тепла в пищеводе. Зато у мужа прошла изжога. Да. Так, на все острое перец, горчица, чеснок. Следующая реакция. Сильно чешется голова прямо в процессе еды, как будто иголки впиваются в голову. Что это может быть? Желудок спокоен. Может быть филариоз. Может быть строго индивидуальная аллергическая реакция. Может быть психосоматическая реакция. Надо смотреть. Причем даже не мне. Вот. Так, что предпринять можно при поликистозе матки? Врачи закармливают гормонами. Еще раз, значит, гормоны. Вот как раз таки в данном случае использование гормонов это всегда закончится онкологией. Всегда заканчивается онкологией, ребят. Имейте это хозяйство в виду. Вот. Понятно, да? Вот. Так. Но делать можно, да, лечить все это хозяйство, в принципе, можно, да. Но, блин, гормоны здесь совершенно ни при чем. Это трихомоноз. Это трихомоноз. Вот. Собственно, таким вот образом. Так. Чаю. Так вот. Чаю. Не покажу я вам, что я буду сыпать. Что я буду туда наливать. Сколько этого будет. Да вам потом тоже захочется. Вот. И все будут такие же умные, блин, как я. Да. Шучу. Так. Так, трихомоноз, это, соответственно, противопаразитарная терапия. Так, салик глистов не водится. Им там питаться нечем, поэтому они там не живут. А засаливать надо для того, чтобы сало-то не портилось. Ну, потому что сало очень быстро портится на самом деле. Так, свежее. Вот. Все. Ну, опять же, вкуснее получается. Так, язвочки в желудке, кроме перца, посоветуйте. Может, есть травки, которые следует попить или еще что? Ой, ну сок цикламена, например. Сколько там Петрович говорит, блин? 4-6 часов конвульсий на полу с воплями и матом. Язва проходит, если уж вас перец не устраивает. Блин, вот дай рецепт, а потом, значит, дай рецепт такой, чтобы это все можно было, значит, не вставая с дивана, а потом, значит, чтобы это было еще, понимаете ли, со взбитыми сливками там. Вот. Ну ёкарный бабай, ребят, давайте уж как-нибудь определимся. Тут вообще, блин, некоторые считают, что это все хозяйство, блин, толком не лечится. Я вам говорю, чем это вообще лечится, а вы хотите еще и на выбор. Это называется пятачок. Ты сам не знаешь, что хочешь. Так. Да. Так, Анатолий, переведите, что это было, блин.
Что за... Ну, ё-моё, я еще понял, а все остальное... Так, в России можно вырастить каенский перец у себя в огороде? Можно. Админ у меня выращивает. Специально для этого даже теплицу построил. Выращивает. Я даже покажу егоный перец. Вот. Так, интересно, будет видно. Но он так смолот достаточно грубо, естественно. Вот. В блендере. Так, я чтобы все это на комп не сыпалось, блин, показываю. Вот. Таким образом. Но штука, блин, зверская. Да. Покруче будет, чем каенский в коробочке-то. Собственно, да. Но только в теплице, да. Сейчас пытается эксперимент поставить на тему выращивания на подоконнике. Потому что многие спрашивают, тут он решил, значит, попробовать. Так. Как почистить организм, предотвратить сахар, если лопаешь много сладостей? Еще раз, значит, сахар, диабет повышается не от того, что ты много сахара ешь. А дело в том, что, блин, как раз таки тяга к сладкому говорит о том, что нарушена работа датчика. И, соответственно, блин, датчик в крови говорит о том, что сахара мало, а организм начинает, так, давай сахара больше. Понятно, да? Все. Механизм там вот такой вот простой. Вот. Но при этом все, много сладостей, оно, как сказать, повышает рождаемость углистов. Хорошо так повышает рождаемость. В результате проблемы-то усугубляются. Вот. И потом однажды становится совсем нехорошо. Таким вот образом. Так, до какого времени вечером можно есть? Да пока есть, что есть, по большому счету. Оно, блин, по-разному бывает. Вот честное слово, блин. Совершенно по-разному. Так. Так, только зелень и мясо в рационе. Каши, макароны, картофель. Не, ну это как обычно, собственно, как все остальные нормальные люди. Почему? И макароны, и сегодня вот, например, делал, вот, отварил, яйца взбил, молока чутка добавил, перцу добавил, все это хозяйство взбил, воду слил, вот, вылил вот эту вот типа омлетной смесь в макароны на маленький огонь, все интенсивно перемешал, пока оно там не схватилось. Таким вот образом получается очень интересная, вкусная штука. Понятно, да? Вот. Почему нет, собственно? Так. Читала материал, что соевый лецитин может провоцировать рост доброкачественных образований у женщин, если они есть, так как повышается эстроген. Так, значит, смотрите. Такая штука. Один мой знакомый рассказал мне такую интересную вещь. Практически цитирую дословно. У моих, говорит, друзей есть пацан 15 лет. Он пишет, говорит, статьи для разных сайтов на заказ. На совершенно разные темы. Понятно, да? Откуда материалы, блин, берутся сейчас? На тему, блин, эстрогены в лецитине. Вот к лецитину соевому идет сертификат. Там указывается, какие вещества присутствуют. Там идет обработка ацетоном. Какие гормоны к чертовой матери? Вы что? Нет там уже никаких гормонов. Вот. Так что ерундистика это все. Вы считаете Сталина наследием?
Знаете, вот при Иосифе Виссарионовиче, как бы к нему не относиться, да, но страна действительно шагнула от Сахи в космос. Понимаете? Вот в чем дело. Вот в чем дело. Вы, например, поднимите такой вот перечень, декреты об учреждении, значит, там институтов научно-исследовательских в 17 году, в 18 году. Война, гражданская, разруха, блин. В стране жопа полная. Открываются школы, учреждаются научно-исследовательские институты. Пачками. Несколько десятков в 18 году открыто институтов. Специалисты собираются для того, чтобы что? Для того, чтобы поднимать науку и технику. Потому что Россия, которую мы потеряли, да, она была исключительно аграрной страной. Своей промышленности у нее не было. Понимаете? Вот. А этот человек сделал так, что у России появилась своя промышленность. Собственная промышленность. Сейчас мы имеем процесс абсолютно обратный. Мы не имеем собственной промышленности. Мы не имеем промышленности вообще. В городе Ижевске было до хрена заводов. Эти заводы, блин, сносились на моих глазах. Сначала я видел, как туда завозили оборудование. Новое, блин, оборудование. Купленное за валюту. Да. Потом меняли управляющих. Ставили кризисных. Банкротили эти заводы. И теперь на месте Подшипникова, который производил одни из лучших подшипников в Союзе, комплекс торговых центров. На месте редукторного, который не только механические редуктора производил, но и кучу электроники, блин, торговые центры, блин. Понимаете? Ну, и вы мне хотите сказать, Сталин плохой, блин, а сейчас все хорошо, да? Нет. Так. Что у нас? Так. Да, здравствуйте. Напугали про филариоз, где сделать диагностику, если нет паразитологов. В Азию не ездила. Ну, филариоз можно подхватить и у нас, не только в Азии. Вот, собственно. Есть в Москве институт, как раз таки тропических заболеваний и так далее. Экзотических тропических заболеваний. Погуглите. Вот. Он легко находится. Так, там еще умеют это делать. У нас на самом деле сейчас достаточно много заболеваний, именно таких экзотических, тропических, которые врачи даже распознать не в состоянии. Очень много народу ездит в Юго-Восточную Азию, привозит оттуда всякую дрянь и так далее. Тот же самый филариоз, например, распространяется с помощью комаров. Вот. А сейчас это все хозяйство даже не вымерзает. Так, как правильно употреблять каенский перец? Стручок кусать, молоть как часто? Как хочется, это кулинария, как больше нравится. Так, я пожизненно на L-тироксине после удаления щитовидной. Что теперь будет со мной? Ну, соответственно, какое-то время поживете с нами еще. Собственно. Надо смотреть, щитовидка удалена полностью. Вот, тотальная эктомия или все-таки обычно одну долю оставляют медики, стараются оставить. Совсем уж без щитовидки человека не оставляют. В результате щитовидка отрастает заново. Так что может у вас тот самый случай, вот, как, например, с моей теткой случилось. Так, Иван, чай сами заготавливаете?
Нет, раньше заготавливал сам, сейчас, блин, времени нет. Сейчас проще покупать, но, блин, да. Вот, видимо, надо озадачиться трактомобилем, который будет мочь довозить до тех мест, где иван-чай нормально растет, и дозаготавливать самостоятельно. Нет, я это все хозяйство покупаю. Вот. Нормальный иван-чай, ферментированный, вкусный. Его главное заваривать нормально так, покрепче. Лучше потом развести, чем не дозаварить. Вот. Так, 35,5 температура тела. Опасно ли это? Нет, не опасно. Каковы возможные причины? Причины разные, начиная от индивидуальных особенностей и до, да и по большому счету до чего угодно. Вот. У нас изначально температура тела нормальная варьируется, именно нормальная температура тела, не 36,6, а все-таки в районе 35,5-36,6. Вот. Это считается температура тела, измеряемая подмышкой, нормальной. Вот. Соответственно, нормальная температура, измеряемая, например, в анусе, во рту, вот, она строго определена, и она значительно более стабильна. Вот. Сейчас там точно не помню, не скажу, где сколько должно быть. Вот. В принципе, данные эти есть. Можно поискать. Так, да, перевожу. Народ, ставьте лайки, не стесняйтесь. Да мало того, блин, никто даже подарки, блин, к Новому году не шлет. Не то, что, блин, лайки, блин. Вернее, наоборот, да. Не то, что, блин, подарки, да, лайки-то никто не ставит, блин. Ёкарный бабай. Вот. Да, начал добавлять лимонную кислоту в кипяток для питья. Полил, цветы завяли. Есть такое индейское слово, значит, обозначает очень удивленный вопрос. Нахуа, собственно, вот, так делать-то, ёшкин кот. Так, могли ли трихомоноз занести в роддоме, так как проблема проявилась после родов, лечение только антипаразитарка? Так, трихомоноз передается практически любым путем, в том числе бытовым, половым и так далее. Скорее всего, это все заполучено еще от родителей. После родов вполне вероятно роды были не самые простые. Вот. Проблемы с выкармливанием ребенка, организм ослаблен, и на фоне вот этого хозяйства могло разбиться. Просто-напросто. Трихомонада есть у всех. Всегда. Вопрос, есть для нее, так сказать, простор для развития, или нет. Так, что можете сказать про раздвоение почки? Ничего не могу сказать, не изучал этот вопрос. Так, да, лечение только противопаразитарка, да. Ну, собственно, других вариантов-то и нет, в общем-то. Что там у нас еще? Что вы едите без перца? Сложный вопрос. Надо подумать. Сыр не всегда перчу. Да. Вот. А мясо всегда с перцем. Вот. Знаете, как-то, блин, здоровее. И потом, без перца оно как-то совсем пресно. Вот. Не знаю. Не могу найти информацию, кому была вручена Нобелевская премия за открытие паразитарной этиологии рака. Значит, блин. В
920, по-моему, да, в 20 каком-то году. Вот. Потом я находил. У меня, по-моему, на сайте должно быть, эта информация должна быть. Потом, через некоторое время, еще одному Нобелевку вручали. Тот тоже около этой темы и тоже фактически в подтверждение. Потом развенчали, значит, доказательства первого. Сказали, что не, нифига, чушь, бред и ересь. Потом развенчали второго, соответственно. Третий у нас уже без Нобелевки, Свящева обошлась. Вот. Как-то так. Как-то так. Так, ваши курсы работают против филариоза? А зачем? Они вам не нужны. Если там реально филариоз, то вам потребуется маклея, вот, и димексид, соответственно. Делаете хотя бы просто 15-20% раствор маклея с димексидом, то есть маклея много, и там сколько, на литр маклея 150 миллилитров, например, димексида. Вот. К примеру. И все. Голову помыли, отваром маклея с димексидом намочили, часть сохнет. Маклея, крепкий отвар или спиртовая настойка даже от чесотки помогает. Собак от клеща этого подкожного лечит. Там собак, кошек. Понятно, да? Курсы там не нужны, там маклея. Так, щитовидку удалили полностью. Блин, хреново. Ну, весело точно не будет. Что я могу сказать? Вот. Так, ага, Игорь Белл. Спасибо за рекомендации по восстановлению функции щитовидной железы. За 2 года результаты анализов нормализуются. Состояние хорошее, начал заниматься спортом. Очень рад. Так, речь про подарки была. Могу в подарок отправить некоторое количество иван-чая домашнего. Спасибо. Спасибо. Так. Замечательно. Да, ритуал такой, точно, есть такой. Так, 100 минут. Что, правда, что ли? Да, уже 110. Так, знаете ли вы, что такое урбеч? Блин. Я скоро, блин, этот вопрос буду воспринимать, блин, как матерное обращение, блин. Честное слово, блин. Вот этот урбеч, он везде, блин, в глаза пихается, я не знаю, в уши там, блин, и т.д. и т.п. Распиарено все по полной программе. Уже рассказывал, уже не хочу. Так, да, без перца ем только перец, примерно. Да. Сварить кашу из кукурузной крупы. Блин, самая проблема сварить кашу из кукурузной крупы. Она у меня почему-то все время подгорает. Вот, честное слово, с мелких лет я себя помню, блин. Хочу мамалыгу. Сколько прошло лет, блин, с тех пор. Да, 42 года прошло с тех пор. Блин, я так ни разу мамалыги не попробовал, честно. Мне говорят, что вроде меня кормили, но я этого почему-то вообще не помню. Представляете, да? Жуть какая, блин. Хоть в Молдавию не езжай. Так. Перец это у вас как предохранитель от заразы? Ну, в
том числе. Да, вообще перец еще неплохо так тестостерон поднимает. Или поддерживает, собственно, так-то. А премию отобрали? Про премию я не в курсе, отобрали или нет, но, блин, что-то там развенчивали. Но, понимаете, научное сообщество на самом деле, это, блин, как сказал Ширвинд, террариум единомышленников. Во. Понятно, да? Почему-то с перцем перестает чувствоваться вкус пищи, ем лишь для здоровья, вкуса не чувствую. Ну, не знаю. Может, просто еще не привыкли. Вот, потому что... Так, перец это антибиотик. Нет, это не антибиотик, это наоборот биотик, блин, по полной программе. Так. Эндометриоз, блин. 2 операции. Растет. Что делать? Значит, до тех пор. Вот, понимаете, я не смогу вам это сделать, потому что мне банально запрещено законодательством. У меня нет для этого практики, инструментов, значит, и так далее. Врачи это хозяйство решить не смогут до тех пор, пока они не поймут причину эндометриоза, они понимать ее не хотят. Дело в том, что клетки покровные, они бывают разные, вот, которые, значит, из которых состоят все наши покровы. Кожа, слизистые тоже разные, там, соответственно, разные клетки и так далее. Для более агрессивной, вот, да, для, соответственно, более агрессивной среды используются, соответственно, я отключусь сейчас просто на зарядке. Более, так сказать, жизнестойкие, соответственно, более агрессивные клетки, понимаете? Когда они попадают в другое место, они приживаются и начинают естественным образом вытеснять другие. Вот в чем дело. Понимаете, да? Это как какая-то агрессивная культура начинает вытеснять другие культуры, когда туда попало, значит, и это все хозяйство одно к другому не предназначено. Здесь все то же самое. Вот. Здесь требуется аккуратно выделить вот эти вот области, да, аккуратно удалить, так сказать, чужие для этого места клетки, они не отсюда. И, соответственно, приживить на это место необходимые. По большому счету все. Но во время хирургической операции там столько, блин, вот этих вот механических действий, вмешательств, уследить сложно, плюс неполное понимание, что происходит, в чем причина. Результат получается вот такой вот. Понятно, да? То есть, естественно, гормонами это не лечится. Естественно, антибиотиками это не лечится, потому что это не зараза. Там нечего убивать. Это те же самые клетки, просто из другого места. Вот и все. Понятно, да? Так что как-то так. К сожалению, здесь я помочь не смогу. Так. Спасибо огромное за все рекомендации. У нас почти час ночи, но всегда стараюсь попасть послушать. Вам спасибо, что приходите. Так. На сайте имеется информация, в каком году была, нет фамилий. Дальше Google. Смотрите, в каком году кому вручали, значит, собственно, и за что. То есть явно здесь биология, медицина, вот эти вот вещи-то. Кому чего вручали-то? Вот. Так, что скажете о трудах Ричарда Шульца? Не Шульца, Шульце. Фамилия у него не Шульц. Фамилия у него именно Шульце. Это немецкая фамилия. Ну, замечательные дядька вещи-то писал.
замечательные. Вот. Только, еще раз, пока он писал. Дело в том, что сейчас очень много под его именем пишут некие последователи и ученики, которые пишут откровенную ахинею. Понятно, да? Есть у меня, например, рецепт коктейля. Вот. Да, замечательная штука. Опять же, с кайенским перцем. Он изначально идет. Да, замечательная вещь. Все остальное, блин, все остальное. Я видел, как приходил один парнишка ко мне с Питера. Он хотел моих материалов. Вот. Делал сайт русскоязычный, значит, как раз таки типа Шульце и т.д. и т.п. Он хотел брать рецепты с англоязычных сайтов и все это хозяйство там выдавать за разработки Шульца. Да. Такие вот вещи. Так что аккуратнее, маркетинг сейчас, блин, ничем не внушается. Так, да, гремучая смесь доктора Шульца. Да, Коль, поправь этого самого там. Гремучая смесь доктора Шульца. Да. Так, как правильно лечиться от гепатита С? Если правильно, то только при помощи феррана, поднимая иммунитет. Собственно, да. Так, видела информацию, что даже из мельчайших остатков щитовидной может вырасти полноценная железа. Ну, все правильно, да, поэтому я и спрашивал вас, полностью вырезали, тотальная эктомия, блин, орган, если орган удален за своими пределами, да, он вырасти не может. Если удалена только часть органа, хрен с ним, половина удалена. Там хоть сколько-то от него, если осталось, орган заново регенерирует, вырастает и так далее. Так отрастают легкие, так отрастает желудок, так отрастает печень. Вот, понимаете? Точно так же здесь. Ну, вы говорите, что, блин, полностью удалили. Тут же пишете, что... Да. Перец хоть частично убивает полезную микрофлору? Нет. Что и характерно. Полезную микрофлору он не убивает. Так, если дисплазия эндометрия, у меня торгается ежемесячно, повышен пролактин, назначили гормоны, не пью, все болит. Блин, пролактин повышен по одной простой причине, что у вас пролактинома, то есть у вас проблемы с, как это, есть там, блин, железа, не железа, участок в головном мозге. Вот когда с ним начинают происходить нехорошие моменты, он начинает вести себя неправильно. Дает команду, начинается повышенная выработка пролактина. Это лечится. Но только полным курсом. Так что вот. Так. Можно ли запивать пищу? Чай сразу после ужина или нужно подождать часик? Да можно чай после ужина, в принципе. Можно, потому что тоже по большому счету еда. Можно ли с супом заедать, там, запивать кашу, например, да? Вы же все равно чай не пустой хлебаете, с чем-то. Вот. Так, я гипертоник, могу ли я принимать перец? Здрастеньки. Ну, во-первых, вам перец, собственно, и назначен, и предназначен, и даже рецепт у меня есть, как делать спиртовую настойку на как раз вот на этом вот перце. Вот. Специально для гипертоников, там, для сердечников. В Ютубе все это хозяйство есть у меня. Смотрите, пожалуйста. Вот. Да, на сайте, по-моему, есть гипертония, проще некуда. Так и называется. Так.
Ага, поздравляю вас с наступающим. Спасибо. Общаетесь ли вы с Виталием Островским, Борисом Увайдовым и так далее? Значит так, смотрите. Так как я бывший следователь, я не стремлюсь общаться с тем контингентом, который в свое время отправлял в места отдаленные, туда, где они не будут мешать нормальному обществу нормально существовать. Это что касается одного персонажа. Что касается второго персонажа, тоже чистый проект по зарабатыванию денег. Практически ничего, кроме голой ахинеи, там нет. Понятно, да? Вот. Ничто не аргументируется, просто голословно заявляется. Чушь на ровном месте. При этом очень хорошо видно, насколько разбегаются их ролики по сети, потому что это чушь. И насколько мало просмотров у меня, потому что это действительно правильная информация. Еще Геббельс сказал, что чем чудовищнее ложь, тем охотнее в нее верят. Такова природа человека. Такова психология. Вот. Таким образом. Так. Как это Google не знает про вручение Нобелевки? Я находил. Собственно, я же находил. Отправляют на мои сайты, блин. Так. Замечательно. Я уже стал первоисточником, блин. Так. Звук есть, видео нет. Блин, судя по всему, только у вас. Так, пролактин гипофиз. Не только. Есть понятие именно пролактинома. Так, что вы думаете про так называемую правку Атланта? Ну, да, иногда помогает. Опять же, в первую очередь, все зависит от того, кто это все хозяйство делает. Вот. Если там нормальные прямые руки, может поправить правильно. Если чистый проект, каких сейчас дохренища, как, например, в Ижевске есть такой, он он массажист, да, он причем, значит, там у него разные массажи, в том числе, как это, массаж-то внутренних органов, блин, извините, 2 часа уже тут, да, выступаю, мозги немножко уже дымятся, вот, да. На деле оказался малограмотный, плохо образованный, плохо воспитанный дурак, понимаете, без совести, без чувства меры, без вообще, блин, который банально, значит, брал, например, у меня материалы, ставил к себе на страницу, значит, там, просто даже без указания первоисточника. Да, висцеральный массаж, правильно. Вот. Когда я говорю, ну ты хоть первоисточник укажи, то есть меня, блин. Он просто меня сделал сообщество закрытым, меня, значит, оттуда выкинул, значит, и все. Пришлось пообещать набить морду, блин. Придурок обиделся. Он даже не понял за что. Понимаете, если вот такие вот люди берутся за правку Атланта, я вам сразу говорю, плохих людей, вернее как, к вот этой вот зоне, шея, воротниковая зона, значит, вот эта вот затылочная часть, можно подпускать только тех людей, которым вы доверяете полностью. Вот если вы готовы, блин, этому человеку доверить все свои сбережения, например, да, если вы этому человеку готовы доверить, блин, своего ребенка, если вы этому человеку готовы доверить свою жену, вы там сбегаете, она пока тут голая посидит с ним вместе. Ну, тогда, может быть, вы можете доверить ему правку Атланта.
Потому что эта зона, она достаточно такая чувствительная, в том числе с точки зрения, как сказать, и энергетики, там, вот этих вот всех вот эзотерических вещей. Понятно, да? Вот. Поэтому аккуратнее с этими вещами. А так, да, если руки прямые, то да, правят. Так. Будет ли вреден половой акт для организма незаконченный? Да. Организм старался, готовился, вырабатывал, приготовился сбросить, его обломали. Где это все остается? В простате. В первую очередь. В невостребованном виде. Заканчивается чем? Простатитом. Понятно, да? Вот, всегда. Так, пришло. Ага, почти 1000 рублей, блин, проценты опять писали. Спасибо. Так, кто-то прислал поздравления с Новым годом. Спасибо большое. Так, скольким людям удалось помочь в борьбе с онкологией, сколько не удалось помочь, на сайте нет ни одного отзыва именно про онкологию, или к вам так никто и не обратился. Значит, несколько человек было. Вот. Не удалось помочь одному, потому что он не захотел. Просто-напросто. Человек не захотел. Когда у него пошли улучшения, явные, абсолютно улучшения, откровенные, ему надо было... Не только препараты работают, человек сам должен над собой работать. Он должен как минимум хотеть жить. Этот человек заявляет, что да все равно ничего не получится, блин, это не лечится. Я ничего не делать не буду. Все, блин, ребят. Понимаете, онкология это болячка-то такая. Это в первую очередь человек должен пересмотреть свою жизнь, подход к жизни, отношение к жизни, к другим людям, что он делает и так далее. Вот в чем дело. Вот. Так, да. Просто эти люди, понимаете, когда... Это человеческая психика так устроена. Когда они получают страшный диагноз, потом они получают, так сказать, избавление от страшного диагноза, да, и вот это вот страшно, оно просто отбрасывается и забывается как страшный сон. Уйди, мираж. Человек к этому просто не хочет возвращаться. Человек просто начинает жить нормальной, полноценной жизнью. Все. Мне лично, да, говорят, там контакты поддерживаем и так далее. Ну, кстати говоря, некоторые, да, некоторые, как сказать, как один сказал, некоторые теряются, вот, как один сказал, признался, я, говорит, у меня, говорит, нет столько, чтобы вас, говорит, благодарить по-настоящему. А предлагать что-то меньшее, блин, невозможно. И просто словами благодарить, это, говорит, стыдно. Поэтому он по этой причине, например, вот просто старался потеряться там, не выходить на контакты и так далее. Понимаете? Это не насморк. Это не насморк. Вот. Когда человек заглянул за черту, у него меняется психика, психология, отношение к этим всем вещам. Меняется. Вот. То, что там нет никаких отзывов, да ради бога, очень хорошо. Вот. Потому что если, не дай бог, кто-нибудь напишет, блин, что я кого-то вылечил от онкологии, блин, это будет полное основание для того, чтобы посадить меня. Понимаете? При том, что я никого не лечу.
Вот в чем дело. Да, законодательно у нас так. Так, сын 5 лет поначалу начал периодически скрипеть зубами. Можете посоветовать какой-либо препарат от глистов. Меняйте питание. Меняйте питание в первую очередь. 5 лет достаточно легко просто все это хозяйство, значит, исправить. Энергетика у детей достаточно сильная. Вот. Здесь, ребят, на консультацию. На консультацию. Без вариантов. Так, планирую приобрести ваш курс по дегельминтизации. Так, эффективность безалкогольного варианта также высока, как варианта на настойках. Ну, почти. Почти. Но я не думаю, что у вас будет настолько все сложно, чтобы, блин, не помогло. Вот. Да, там просто по-другому чуть-чуть это скомпенсировано. Вот. Когда после приобретения курса придете на консультацию бесплатную, значит, связанную уже с вопросами, связанными с этим курсом, вот тогда я вам по дитю, соответственно, уже подробненько и скажу, как, чего там сделать, как поменять, чем кормить и так далее. Так, купила масло черного тмина. Можете дать рекомендации по его применению? Нет, не использую я это масло. Вот, нафиг оно мне не надо. Так, впервые у вас на стриме, очень нравится такое общение, настроение даже поднимается. Спасибо вам за ваш труд. Пожалуйста. Так, да, висцеральный массаж, ага. Просто, да, вы пишете комментарий, да, вот, когда я говорю, блин, пока я до этого добираюсь, блин, проходит куча времени. Так, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Так, ребенок скрипит зубами. Это гельминтоз, ребят, это гельминтоз. Ребенок скрипит зубами. Это классический симптом гельминтоза. Вот. Либо астрицы, что скорее всего, либо аскариды. Вот. Если, значит, еще зуд в заднем проходе, задний проход раздражен, скорее всего, это астрицы будут. Вот. Они обычно такие вот вещи дают. Самое простое — это тщательно подмываете перед сном, мажете анус густо вазелином. После этого чистые трусы, вот, и спать, руками никуда не лазить. Вот. Как минимум не будет обсеменения нижнего белья и постельного белья. Яйцами глистов, понятно, да? Вот. Так, в кунжутном масле имеется кальций или он именно в жмыхе? Он именно в жмыхе. Кунжутное масло это для другого. Так. Проводите ли консультации по скайпу или дистанционно по связи? Да, есть скайп, есть вайбер, есть WhatsApp. Соответственно, есть возможность для тех, кто с России, звоню по телефону, если такая связь нестабильная. Вот, но только в пределах России. За границу это, блин, дороговато получается. Да. Вот. Ваше мнение о придушении по голову, полное восстановление организма. Спасибо за ответ. Не знаю. Не знаю. Еще раз, ребят. Агулов. У него были гениальные руки. Вот. Но этим же никогда не отличалась его голова. Я с ним общался по телефону. Давно уже общался достаточно много. У него есть мой телефон, у меня есть его телефон, прямой, сотовый. Вот. Есть общие знакомые и так далее. То есть, что это, как это, достаточно хорошо мне понятно, известно и так далее. Вот. Но еще раз. Руки – это одно, голова – это другое. Немножко. Понятно, да?
Поэтому то, что он говорил тогда, уже мне, скажем так, не казалось интересным и перспективным. Вот. Но в какой-то момент он получил поддержку и вот создал а-ля институт. Обозвал себя профессором, потому что он лекции читает. С этой точки зрения я себя, например, тоже могу обозвать профессором. Вот какой-нибудь там эффективной медицины, например, да? Есть такая медицина? Нет. Ну, фигня какая, я ж придумаю, блин. На сайте напишу институт, соответственно, эффективной медицины, да, обзову себя профессором там, вот, доктором эффективной медицины. С формальной точки зрения будет не придраться ко мне. Вот, сам себе нарисую диплом, а что, собственно, нет. Вот. Понимаете, ребят? Можно, например, так. Я иду по другому пути. Мне интересны, в первую очередь, люди умные, а не те, которые падки на рекламу. Вот в чем дело. Как-то так. Как-то так. Да. Как относитесь к хиджама, если есть противопоказания, значит, да господи, просто кровопускание по большому счету и все. Смысл-то, ну толку-то. Есть значительно менее травматичные способы лечения, например. Вот. Но если кому-то нравится, помогает, ну, кто я такой, чтобы запрещать такие вещи? Тем более, как некоторые говорят, это у них традиционно. Я ж не могу идти против традиций некоторых народов, да. Так. Угу. Дело в том, что острицы вот от чеснока вот просто так, они не прекращаются. Там достаточно длительный период нужен вот, для того, чтобы полностью вывести. Потому что мало вывести живых, надо еще вывести яйца, чтобы все вышли, да. Так. Знакомы ли вы с методикой очищения по Марве Оганян? Вот как раз таки, да, Агулов очень почитает Марву Оганян. Соответственно, я не любитель психоделической и шизоидной, литературы, понимаете, вот с такими вот вывертами, перепадами и так далее. У меня, извините, мышление строго логическое. Вот. И для меня крайне болезненно читать подобные экзерсисы, когда, описывается бузина в огороде, потом, соответственно, переходится к тому, что поэтому в Киеве дядька. Вот. И исходя из этого посыла, значит, развивается, значит, что-то следующее. Да. У меня чеснок ребенок видеть не может. Ну, ничего страшного, надо чеснок просто-напросто сварить. Сварите чеснок, возьмите головку чеснока, прям целиком, помойте ее, несколько головок возьмите, вот, посудинку, киньте туда, налейте воды, чтобы чеснок просто всплыл, кипятить минут 15 достаточно, после этого прекрасно чистится, никакой жгучести, прекрасно естся. Вот, это тоже еда, поэтому если давать вместо каши, получается замечательно. Да. В некоторых случаях, ну что ж делать, если ребенок это видеть не может. Когда на третьи сутки ничего кроме вареного чеснока, предлагаться не будет, и чеснок пойдет за конфетку. Вот, так. Про Шишонина ничего не скажу, не смотрел даже. Вот, не смотрел. Нет, вопрос, понимаете, жестко, не жестко. Вопрос в том, что вы либо идете на поводу, либо вы все-таки занимаетесь его здоровьем, да? Если вы взрослый, то вы ответственны за состояние его здоровья. Поэтому вы должны принять все необходимые меры для того, чтобы исправить ситуацию. Если вы будете идти на поводу у ребенка, вы ситуацию ни хрена не исправите, а закончится ситуация может в зависимости от развития достаточно плачевно.
Вот. И тогда заламывать руки и говорить, ах, не надо было идти у него на поводу, будет, собственно, поздно. Понимаете? Вот. Вот все. Ну, там надо просто корректировать питание. Определенные продукты убираются, значит, они потому что все равно особой пользы не несут. В нынешних, так сказать, наших реалиях. Вот. Замещаются другим, ну, например, киви можно, да. Но киви надо сначала вымыть тщательно, там, губкой, с мылом, сполоснуть, вот, а потом скормить. Со шкурой, например, да, вот, замечательная штука. Инжир, например, только спелый инжир, косточки надо там пережевывать. Замечательная штука, блин. Принц Гаутама сидел, блин, под смоковницей, вот, жрал спелый инжир, который на него падал. Да. И аж достиг просветления. Нормально, да? Вот. Как-то так. Так что вот. После поедания любого мучного буквально сразу закладывает нос, жидкий насморк, и после молочного так. Ну вот видите. Сладкое, конфеты любит ограничивать, замещаю фруктами, бананами, курагой. Ну вот, да. Чем можно почистить печень? Это курс детоксикации полный. Там в перечне порядка 12 наименований. Вот, из них несколько чисто по печени. Вот. А так сало. Самое простое. Сало. Да. Чем, говорит доктор, чем, говорит, лучше всего предохраняться, чтобы было безопасно, значит, чтобы был гарантированный стопроцентный результат, а то вот это вот, понимаете, рвется, это, значит, там не всегда растворяется как надо, от этого там бывает раздражение у нее, от этого раздражения у него. Доктор, чем предохраняться? Чаем? Каким чаем? Крепко заваренным чаем заваривать и пить. А как пить? До того или после того? Вместо того. Понятно? Здесь примерно то же самое. Так, после сна не чувствую себя отдохнувшей. В чем может быть проблема? Недостаточно мелатонина, проблемы с надпочечниками. Вот, с надпочечниками есть у меня от хозяйства, я вам рассказывал уже. Берете жирные сливки, 20% минимум, только настоящие сливки найдите все-таки. Вот, прям наливаете так полстакана. Только желательно, чтобы вам потом идти никуда не надо было. То есть в выходной день. Вот, выпиваете все это хозяйство. Вот. И так недельки 2-3 делаете периодически, регулярно и так далее. Нет, в туалет не погонит, погонит спать. Полстакана сливок действует, блин, как мощное снотворное. Дар средь бела дня. Вырубает мгновенно. Просыпаетесь отдохнувший. Потому что начинают восстанавливаться надпочечники. А они у нас бедные, блин, про них все забывают. А именно они вырабатывают тот самый адреналин, который льется рекой во время ваших стрессов. Понятно, да? Вот. Поэтому восстанавливайте их. А для них требуются животные жиры. Мороженое. Хорошее, на сливках опять же. Вот. Ну и самое простое это именно сливки питьевые, 20%. Вот. Да. Гемексид опасно на коже. Используется в автосервисе. Уважаемый, Димексид придуман, блин, для медицины. В Димексиде
Значит, кожные имплантанты, блин, перевозят, используя его как консервант. Блин, ёкарный бабай. И только потом его, блин, начали использовать в автосервисах. Так, гидрит, мадрид. Блин, ангидрит. Опасно, блин. В автосервисе используется, блин. А это чё? В таком случае, блин, концентрат для приготовления раствора для наружного применения. Вот, 99%. Опасно, блин. Ёкарный бабай. Поколение даже не Пепси, блин, но я не знаю кого. Ай, блин. Так. Да, шпик соленое тоже можно. Не только вареное можно. Любое, там все равно надо варьировать, потому что одним и тем же питаться долго сложно. Так, сборник анекдотов, блин. Да. Так. Почему так часто чай пьете? Вместо того, ну, ребят, я же не могу, блин, заниматься вот этим вот всем прям здесь, в прямом эфире перед вами. Поэтому пью чай. Вот, а вот после эфира, блин, это дело будет другое. Чай будет допит, да, и так далее. Собственно, что делать при сильной тошноте в течение 20 часов? Была рвота, желтый понос. От чего было-то? Вот, собственно. Не понял. Коль, вот этого вот, блин, молодое, блин, ненормальное поколение бань к чертовой матери, блин, Геннадий 7, блин. Человек не умеет себя вести в приличном обществе. Выгоняй к чертовой матери, блин, нам такие неинтересны. Так, непонятно, от чего тошнота, что было перед этим, вот, и так далее. Что это пищевое отравление, химическое отравление. Вот. Есть, нет температуры. Это может быть рвота, понос, температура. Это могут быть симптомы воспаления аппендицита, например. Понимаете? Мне отсюда вот плохо видно, что там и как у вас происходит. Вот. Во всяком случае, тиосульфат натрия не повредит, перец не повредит. Да. Спасибо за юмор. Пожалуйста. Пожалуйста. Поручик всегда к вашим услугам. Да. Так, как защититься ребенку от рота, аденовируса в период эпидемий? Ну, во-первых, не водить туда, где вся эта зараза водится. Вот. Во-вторых, так, еще пришло. Спасибо. Еще пришла, значит, поздравилка. Ну ты шо. Так. И да, от ротовирусной, значит, надо дать проблеваться спокойно. Потом, значит, на стакан теплой воды 4-6 капель масла чайного дерева эфирного. Вот. Достаточно быстро все проходит. Собственно. Так, внук жалуется на головную боль. Носовые пазухи чистые. Носовые могут быть чистые, гайморовые могут быть чистые, а болеть будет из-за того, что вот эти вот пазухи, блин, воспалены, например. И это будет связано, опять же, с нехваткой воды. Запросто, легко, непринужденно. Так. Периодически плохой запах изо рта. Ацетон. Почему гигиену соблюдаю? Если ацетон, значит у вас периодически подпрыгивает сахар. Понятно, да? Скорее всего, ночью. Вот.
Здесь надо принимать меры соответствующие. Вот. И дело здесь не в гигиене. Еще раз, подпрыгивает сахар, организм его переваривает, удалить ацетон не успевает, начинается. Вот. Структура, цвет волос на протяжении жизни может меняться? Да, с темного на седые, соответственно, и структура там меняется. Вот, про остальное, блин, не слышал. Цвет глаз меняется, может поменяться в течение жизни, а цвет волос, я такого не слышал. Вот, так, если коклюш у ребенка 6 лет, надо ли пить антибиотики? Если коклюш, надо... У ребенка гнилостный запах изо рта, как избавить? Скорее всего, ест не то раз, зубы чистить надо 2, проблемы с микрофлорой 3, и вполне вероятно гельминтоз 4, собственно. Вот. Надо смотреть, какая причина основная, и непосредственно с этой работать. Так, отправка каенского перца еще актуальна. Раньше было через ваших девушек. Ну, девушки не совсем мои. Девушки работают в компании Гурмания. Вот, Гурмания 18. Сайт, соответственно, одноименный. Поэтому, да, заказывайте. Это актуально, пожалуйста. Заказывайте, высылают. Так, как спасти отмороженные конечности? Знаю, что резкое тепло нельзя, нужно медленно согревать водой мелкими глотками внутрь, как в фильмах. Значит, смотрите, во-первых, если человек в сознании, да, необходимо обеспечить комфортную температуру воды для его конечностей. Мы с другом в свое время на его грузовике ехали, значит, на север. Газ у нас кончился, бензин не пошел. Ну, да, машина карбюраторная была. Встали мы в тундре, было, в общем-то, весело. Когда мы добрались до жилья, до тепла, вот, в общем, было по кайфу. Голос мы уже потеряли, думали, что в лучшем случае мы отделаемся воспалением легких. Вот, ног, блин, мы не чувствовали. В прямом смысле я из машины выпрыгивал, я чувствовал ноги только вот чуть ниже колена, блин, а дальше, блин, все, как будто там пустота. В гостинице, значит, выяснили, что сауна есть, ввалились туда, нам включили ее. Вот, в сауну мы не пошли. Я удивился, почему в бассейне горячая вода, стояла там джакузи, блин. Двухместная джакузи. Мы туда вдвоем, значит, залезли. Отрегулировали температуру себе там, это, кнопочками, там цифровая вся вот эта фигня была. Так вот, температура воды, которая для нас была скорее ближе к горячей, мы там грелись, была плюс 16 градусов. Понятно, да? И вот потом мы там сидели, значит, да, в одной руке палка колбасы, в другой бутылка водки. Вот. Соответственно, отхлебнул, откусил, передал товарищу, тот отхлебнул, откусил, передал обратно. Мы вот это вот все хозяйство съели, я даже намека на опьянение не почувствовал. Вот, ушло все в качестве топлива. Вот. И вот так вот потихоньку мы там повышали температуру до уже нормальной, приемлемой и так далее. Понятно, да? Самое оптимальное, это положить, блин, замороженного к молодой женщине. Раздеть обоих, положить под одеяло, блин. Человеческое тепло лучше всего. Вот это оптимально. Вот. Если нет, ну да, там растирание, там раздеть, там растирание, значит, в том числе. Там уже можно, если в тепле, то можно водку, спирт внутрь. Спиртом, соответственно, можно растирать снаружи.
Вот, только не сильно много лить. Так чисто, чуть-чуть. Вот, больше растирания, чем спирта должно быть. И так далее. Вот. Отмороженных, обмороженных оставляли в холодных коридорах. Потому что их было много. Понимаете, с каждым возиться возможности не было. Поэтому делали так. Да. Вот. Но, еще раз, когда была возможность что-то сделать, именно клали тетку рядом, молодую. Теплом своего тела она согревала. Человек отогревался. Таким вот образом, да. Да, горячая вода нельзя. Вам она потому что тепленькая, прохладненькая, ему это будет кипяток, блин. Я говорю, вот мы сидели, блин, полностью в воде там бурлит вот это вот все там, балуемся с этими, с форсунками, блин, откуда там вода, блин, бьет. Температура воды, блин, 16 градусов. Я когда понял, что он мне показывает, собака, Серега, что? Я говорю, слышь, ты морж. Вот тут, да пошел ты, блин. Ты, говорит, у нас с усами, значит, ты морж. Я говорю, не-не-не, температура воды 16 градусов, иди как? Тепло, блин. Вот так. Да. Так, спасибо, что подсказали. Какая профилактика сладкого? Вроде много не ем, спасибо заранее. Там дело в том, что углеводы, не обязательно сладкое, углеводы. Много углеводов. Так, с чем, когда нельзя принимать перец? Да вы знаете, я даже противопоказаний таких и не знаю, блин. Совсем можно. Так. Профилактика, опять же, профилактика, блин, перец, перцовая настойка, блин. Вот, про ацетон. Перец, перцовая настойка, в первую очередь. Нарушение датчика, на нарушение датчика влияют гельминты, которые находятся в 12-перстной кишке. Причем крупные глисты, очень крупные. Вот. Так, нет сил в ногах, ощущаю тяжесть, как будто сейчас отвалятся. Бывает такое нечасто. Причина, скорее всего, в развивающемся варикозе. Сходите к флебологу. Вот. Домой приходите, ноги реально закидываете на стенку. Ложитесь на пол, на диван, на кровать, а ноги закидываете на стенку наверх. Вот, чтобы кровь отливала. Ванны хороши для ног. Вот, ноги парить, опять же, с перцем. Вот, и так далее. Чеснок. Но причина, скорее всего, именно в этом. Именно вот это вот дает такое ощущение, да. Так, ничего особенного не было. Началось ночью. Температура 38, выраженных болей нет. Аппендицит давно удален. Думаю, что инфекция, норовирус, сальмонелла. Вот в данном случае, да, синий йод, блин, очень хорошо. Только не йодинол, а, блин, делается кисель из крахмала. Вот. И туда вливается йод. Все это дело остужается, получается, значит, синий йод. Пьется литрами. Соотношение, блин, можно поискать в интернете, там есть. В крайнем случае у меня на сайте есть. Так, это на тему кишечной инфекции. Даже с дизентерией справляется это хозяйство. Так, поздравила. Спасибо вам за мои сросшиеся кости, прошедшие отеки, красивые ногти, выздоровевшие без операции, назло врачам сердца. Пожалуйста. Так, ребятки, я уже начинаю, блин, все, дико уставать. Вот. Давайте не будем дожидаться, пока у меня тут будет совсем заплетаться язык. В конце концов, ух ты, 2 часа 40 минут. По-моему, очередной рекорд. Вот. Как никогда не позволить воспалиться своему не аппендициту, а аппендиксу. Не будет глистов.
Не будет аппендицита. Даже семечки можно. Горстями. С шелухой. Вот. Аппендицита не будет. Но если будут глисты, может быть и аппендицит. А может и не быть. Вот. Но аппендицит именно от гельминтоза. Ничего кроме гноя там не находят. А это, блин, гной, слизь, это как раз таки сдохшие, разложившиеся, блин, гельминты. Так, как вы относитесь к лечению мухомором? Кому-то помогает, но дело в том, что там не сам мухомор, там настойка идет. Вот. Можно травануться, можно выздороветь. Случаи, когда выздоравливали, есть. Вот. Случаи, когда травились, тоже есть. Зачем такие кардинальные средства, если есть другие, менее опасные? Можно ли быстро развить мобильность суставов, например, сесть на шпагат за неделю? Дело в том, что там проблема не в суставах, там проблема в связках. Сесть на шпагат за неделю как нехрен делать. Есть такой специальный аппарат, массажер вертикальный, там, значит, стойка с ремнем широким, все это хозяйство там на бедра, на задницу делается, на поясницу, и он там вибрирует. Одну ногу, соответственно, ставите вот на этот вот ремень, другую ногу, значит, ставите на пол, начинаете растяжку. Растяжка произойдет очень быстро, вибрация вам поможет. Вопрос второй, что и проходит такая растяжка тоже очень быстро. То есть вам достаточно просто-напросто будет пробежаться чутка, и все, растяжки у вас как не бывало. Вот. Быстрый эффект быстро проходит. Это классика. Так, гипнотерапия не рекомендовал бы. Не рекомендовал бы. Человек становится внушаемым. Как научиться не стрессовать, не реагировать? Никак, блин. Валерьянку есть заранее, блин, да. А как еще? Даже не знаю. Так, спокойной ночи и утра. Да, и вам также. Для чего нужен аппендикс организму? В интернете написано, что нужен для иммунитета. Дело в том, что именно он генерирует микрофлору. Именно он генерирует, синтезирует. Я не знаю, как это назвать, блин. Она именно там появляется, та микрофлора, которая вам нужна. Которую вы убиваете антибиотиками. И которая у вас потом снова там появляется. Достаточно быстро. Механизм появления никто описать не смог до сих пор. Этой самой микрофлоры именно в этом аппендиксе. Понимаете? Чудо, волшебство, я бы сказал, пока не познанные законы природы. Таким вот образом. Таким вот образом. Так, лайков 48, замечательно. Уже 51, при этом 2 дизлайка, блин. Кому-то мой юмор все-таки не нравится, блин. Кто-то приходит, такое ощущение, что приходит, блин, конкретно, значит, дизлайки мне поставить, блин. Неужели нет других удовольствий в жизни, а, бедные люди? Вот. Аппендикс удалили, как жить дальше? Весело. Весело с танцами. Да, граждане, товарищи, дамы. Всем спасибо за участие. До следующего стрима. Да, ребятки, всем спасибо, что пришли. Че, рекорд я поставил? Ну, 2 часа 45 минут точно есть. Вот. В следующий раз у нас будет, наверное, что-нибудь праздничное. Это у нас получается 28-го. Вот. Собственно, там, собственно, и встретимся. Так, следующее. Шаббат шалом 28 числа. Да. Да. Будем друг друга как раз таки поздравлять. Вот. Водку пьянствовать.
беспорядки нарушать, да, и так далее. Всем пока, спасибо, что пришли, вот, спасибо, что поддерживаете, всем здоровья, любви, удачи, до следующих встреч.